Вот Санек, помнишь? Если что, вы на канале Баш. Это моя мама. А это мой костюмчик, это моя рука. А это дым. Ты. Ярким пламенем все горит. Санек, жаль, что ты это не увидишь. И не увидел. Сейчас будет факел, Сань. Специально для себя. Правда, мокрый факел будет. Фига, магнитится. О, идет. Я переключусь. Смотрите, что сейчас будет? Уди, офигеть. Вот ямка. Эх, надо бы вспомнить, какой маленький огонечек был. Да это можно уже даже пожаром назвать. Просто офигеть. Ждите, мы скоро, наверное, надеюсь, вернусь. Короче, сейчас оно просто взорвалось. Офигеть. Вот, представьте, вот так вот. Сейчас. Вот сюда. Он пошел сюда. Я вообще чуть не оглох. Жаль, что это не заснял. Он сейчас тут будет все говорить, что-то нечто. Что вы хотите? Тебе песок. Мам, можно чуть-чуть песка подкинуть? Чуть-чуть песка. Ничего не случилось. Санек, я тебе это скоро отправлю, знай. О, бумажка. А вот, слушай.